Всем привет! С вами Элисард Хамстер, и сегодня мы посмотрим вот эти вот две раскраски по номерам. Я заказала их на Алиэкспресс. Давайте вот с этой начнем. Она такая большая, да? Вот. Она немножко не помещается у меня на столе, но я думаю, что будет понятно. Распаковочку я уже показывала. Вот так вот она помялась, эта раскраска. Она была так как не очень хорошо упакована. И давайте посмотрим, что у нас здесь. Вообще, это моя первая именно раскраска по номерам. Я имею в виду, ну, такая, которая в книжке, да. То есть у меня были несколько картин по номерам, я хочу потом показать. Вот, ну, придется расправлять ее. Сейчас я покажу, что тут за рисуночки у нас. Здесь вот так вот палитра внизу сделана, да. Ой, и она двусторонняя. То есть я даже не знаю, чем ее раскрашивать. Получается, нужно будет какие-то акриловые маркеры или что. Листики довольно тонкие, знаете, как офисные. Тут даже контуры просвечиваются. Вот, то есть, ну, мне кажется, такое себе качество. Что тут у нас за рисуночки? Я думаю, что это у нас искусственный интеллект постарался, конечно же. Вот. Но покажу вам рисунки, какие. Не знаю, пока не понимаю, чем раскрашивать, потому что если раскрашивать карандашами, все эти цифры будут видны. Это не очень красиво. А так, не знаю, видно или нет, но контур прям просвечивается. И это, конечно, довольно обидно, потому что, ну, я не знаю, вообще я попробую красить акриловыми маркерами. И посмотрю, как будет. Будет ли просвечиваться. Попробую на каком-нибудь последнем листике, наверное. Вот такие тут рисунки. Такая, мне кажется, довольно простая раскраска, то есть ничего такого сверх интересно. То есть тут вот большая заливка, я так понимаю, что это какой-то голубой, да, вот. Но у меня не такая большая палитра акриловых маркеров на самом деле. Здесь вот по 28 цветов, и я даже не знаю, то ли мне придется маркеры покупать, то ли что, не знаю. Некоторые есть довольно симпатичные рисуночки. Вот я смотрю, вот эта стрекоза будет симпатичная. Я думаю, что здесь, если эта бумага будет держать маркеры акриловые, то можно будет карандашиками сверху доработать нужный цвет, например, да. Я думаю, что вот если брать, скажем, вот эти вот 3 фиолетовых, видно, надеюсь, да, то есть если брать вот эти вот 3 сиреневые фиолеты, вот эти два, вот 18 и 20, например, ну, для меня они примерно одинаковые. Я думаю, что и вот здесь что-то я не поняла, что это здесь черный, и это тоже вот это индиго, наверное, а это что, два черных. В общем, очень что-то странное. И переходим у нас ко второй раскрасочке. Здесь у нас тоже по номерам. Я так держу, стараюсь, чтобы не светило. Но это такая очень толстая прям раскрасочка. Так, это мне нравится пока что немножко больше. Так, здесь у нас на английском написано. Нравится она мне немножко больше, потому что здесь вот с одной стороны написано какой цвет, а с другой стороны рисунок, да, то есть получается, что если я здесь буду раскрашивать и сюда что-то протечет, то протечет не на рисунок, а на то, какой это цвет, да, то есть, ну, это не критично на самом деле для меня. Здесь, значит, тоже на 28 цветов рассчитано. У меня акриловые маркеры, к сожалению, не 28 цветов. Мне нужно будет что-то изобретать. Ну, что у нас здесь? Здесь, по-моему, было 84 рисунка или сколько-то. Но сейчас посмотрим. Так, ну, пока что такие простейшие мандалы, тоже стрекозы. Слушайте, по-моему, это одно и то же, да? Вот сейчас я найду в этой книжке. Ну вот смотрите, это вообще один в один, только размер
Здесь больше, а здесь меньше. Здесь даже цифры точно такие же. Вон, видите? То есть насколько повторяется, очень интересно. Да, очень интересно будет раскрашивать одно и то же. Так, ну, я так понимаю, что, наверное, вот эта книга полностью копирует эту. То есть можно было просто вот эту взять и все. Так, какая-то терапия. Значит, улиточки у нас тут. Ну, вот это вот чем закрашивают? Вот чем? Это закрашивают только акриловыми маркерами, я так понимаю. Точно, еще же можно взять ручки. Можно взять гелевые ручки, которые у меня есть, и сочетать их с акриловыми маркерами. Вот видите, здесь просвечивается. Я думаю, должно быть видно. Вот Color Palette, да, просвечивает. То есть бумага очень тонкая, она вообще как офисная. Ну, рисуночки такие себе. Я думала, что будет что-то, ну, что-то как-то, не знаю, получше, что ли. Мандалы разные. Искусственный интеллект постарался, так скажем, на славу. Вот, это маки какие-то, наверное, должны быть. Так, смотрим. Вот это вообще, это просто шедевр, я считаю. Вот это вот. Нет слов. Нет слов. Ну, книжечки каждая стоила где-то по 2 евро, в принципе, недорого. Ну, я купила, сколько, 3 раскраски, я купила, по-моему, вот 2 по номерам и одну просто, я уже показывала ее, да. Вот это, кстати, стрекоза, она, по-моему, тоже тут есть. Не знаю, посмотрела, не нашла, но, по-моему, стрекозы тоже были, потом гляну. Вот, какие-то горы, елки, розочки у нас тут. Так, цвета, по-моему, все одинаковые. Да, цвета все одинаковые. То есть один раз запомнить и раскрашивать. Так, ну опять у нас просто верх, как сказать, фантазии искусственного интеллекта. Так, это у нас тут цветочки в баночке. Ну, в основном такие цветочные мотивы. Так, еще один верх фантазии искусственного интеллекта. Причем странно, они, я так поняла, здесь вот эту палитру пишут, но здесь совсем не столько же цветов, да, то есть они просто эту палитру печатают, и здесь получается, то есть вот ставят только сколько тут, 3 номера, что ли, 4, вот, из этой палитры. Дальше у нас тут еще какие-то мандалы, домик, что-то такое тоже было там. Так, кот у меня здесь, кот пытается ко мне прилезть. Вот, что-то, значит, еще такое. Ну, я не знаю, за 2 евро, в принципе, ничего так. Кот чихнул, значит, да. Вот, за 2 евро вроде бы как ничего, но, честно говоря, учитывая, сколько я их купила, наверное, лучше бы я потратила 10 евро на одну и купила бы у нас здесь с плотной бумагой, которая там и для акварели, для всего подходит. Ну вот опять же, да, тоже верх фантазии. Ну, вот это вот еще ничего такая. Ну вот, бабочки. Вот это точно есть здесь. Ну нет, не такая, похожа немножко. Ну, типа тоже бабочки вон там тут сидят на цветочках. Ну, плюс-минус. Перепутала немножко. Ну вот. Так, смотрим, что тут у нас еще. Тоже цветочки в вазочке. Еще один верх фантазии. Так, вот. Значит, и дальше у нас тут что? Какие-то сливы. Так, это у нас тут что? Домик. Да, шарики, девочка. Что-то такое я тоже тут видела. Да, вот она, девочка. Только здесь в большем размере, здесь в меньшем. Я так понимаю, они клепают эти рисунки. Ну, кстати, домик. Вот домик только что был. Домик тоже вот где-то тут был. Тоже такой же. Вот он. Вот он домик, вот она девочка, да. То есть одинаковые собачка. Так,
Ну то есть они эти страницы считают, это страницы считаются, да? Так, у нас тут пчелка. Еще один верх фантазии искусственного интеллекта. Еще один верх фантазии. Так, тут у нас цветочки. Так, что тут еще? Еще один верх фантазии искусственного интеллекта. Так, цветочки. Ну, я, честно говоря, ожидала большего. Честно говоря, это как-то, ну, такое себе. Ну, такое прям. Ну, лучше бы я, правда, за десятку купила у нас. Ну, это вообще. Вот эти вот такие штуки, ну, просто вообще край. Так, птичка. Еще одна птичка. Ну, птички ничего, кстати. Такие. Слоник вот какой-то, да. То есть, ну, это такая размером берет. Кстати, кошечка я уже не буду листать, но, по-моему, тоже какая-то там кошечка была. Так, еще один верх фантазии. Тут уже поштучные бабочки пошли. Поштучные цветочки. Так, да. Ну, с этих я вообще просто не могу. Вот это прям вот вообще просто край. Я не знаю. Ну, просто вот слов нет. Вот, так, такое, да. Потом в конце сейчас попробуем это все покрасить или отдельным видео сниму, покажу. Может, наверное, эту как листалку сделаю, а может быть, в конце покрашу. Еще пока не знаю, покажу, может быть, на какой-нибудь вот такой вот мандале. Покажу, что как. Как по ней идут гуангна и гелевые ручки. Ну, гелевые ручки вроде не должны просачиваться, хотя фиг его знает, что он тут будет. О, горы. Наконец-то я научусь раскрашивать горы. Вот это вообще вот половина книги, вот эти вот странные узоры, бесполезные совершенно. Все, все закончилось, да? Все закончилось. А это что? Ну, на самом деле здесь можно, я думаю, проверить материалы, как просвечивается, что не просвечивается. Может, и хорошо, что они сделали тут несколько вот этих листиков. Может, это что-то записывать сюда надо, но я думаю, что здесь можно проверить, что протекает, что не протекает, какие акриловые маркеры, ручки там, не знаю. Вот. Такие вот раскрасочки купили, купила я, мы, Николай II. Вот. Честно говоря, смешанные чувства. С одной стороны, вроде бы ничего такое, да, но вот это, например, здесь рисунки мне больше нравятся, но если бы здесь была вот эта сторона без рисунка, то было бы гораздо лучше. То, что там она мятая, это, ну ладно, это все расправится, на самом деле это не критично, но то, что здесь с обратной стороны рисунок, это не очень хорошо. Ну, а здесь, то, что я поняла, вот этот список, он везде одинаковый, то, в принципе, не страшно его замазать, если что. И здесь, в принципе, эта раскраска хороша тем, что здесь можно подложить листик и раскрашивать, да, то есть вот он домик. Да, печально все это, печально. Но надо красить и смотреть, как они выдерживают вообще, как они выдерживают какую-то краску акриловую, эти маркеры и все такое. В общем, нашла я этих стрекоз. Вот они, да, есть точно такие же. И, в общем, еще что я заметила, еще посмотрев эти раскраски, действительно вот здесь вот указаны просто номера и названия, допустим, вот 20 фиолетовый, вот здесь вот эти же цвета, да, потому что вот 28 белый, здесь вот, значит, это белый. И в целом эти две раскраски, они как бы дополняют немножко друг друга, ну, по крайней мере, для меня, да, потому что я наглядно вижу, какой приблизительно цвет, да, пусть даже там они похожи немножко. Ну, в общем, это перепечатанные, конечно, раскрасочки. И еще я что здесь нашла, причем здесь Amazon, не знаю, в общем, ладно, попробовала я их красить.
Акриловыми маркерами Гуангна. Значит, вот здесь вот эта вот раскрасочка, да, маленькая. Здесь очень жирно пропечатаны цифры, и здесь, наверное, надо будет 2 раза делать. Сейчас попробую показать. Наверное, 2 слоя надо будет делать. Не знаю, видно, не видно. Надеюсь, что видно, что просвечиваются вот эти вот цифры. Плюс я не очень поняла, здесь 11 и вот здесь 11, да, то есть это, ну, вот так вот. Я, наверное, буду наоборот красить. Вот здесь вот 18 номер, а здесь 11. Ну, потому что 18 в 18 переходит. Ну, не знаю, короче, бред. По мне так бред получается. Вот, на обратную сторону вроде бы не протекло, но бумага коробится. Ну, это следует ожидать, потому что бумага очень тоненькая, такая принтерная бумага. Ну, и плюс это немножко размазала пальцами, да. Вот, ну ничего страшного. Значит, и эту раскраску я еще даже не выпрямляла, я тоже попробовала красить, тоже взяла такую мандалу, которая, ну, мне, как сказать, не очень нравится, наверное, да, то есть такое простейшее взяла. И в целом мне показалось, что здесь бумага потолще немножечко она здесь потолще. В этой маленькой, она совсем тоненькая, а здесь чуть-чуть потолще. Но тоже коробится. Но здесь, по крайней мере, вот эти вот цифры, они закрашиваются. То есть вот сколько я закрасила немножечко, да, эти цифры, они закрасились. То есть они здесь не проступают. Ну, карандашами, конечно, можно сверху. То есть, в принципе, ну вот, покажу на обратной стороне, да. Она вся такая мятая. Тут коробится, не коробится. В принципе, ну, как говорится, что вы за 2 евро хотите, да. Ну, в целом, я не знаю, но в целом можно сказать, что эти раскраски стоят своих денег, и для них главное подходят вот эти маркеры Гуангна, и я думаю, что, ну, я их раскрашу, посмотрю, что как. Единственное, что здесь в некоторых местах вообще цифры не проставлены, что мне не понравилось. Второе, что мне не понравилось, в некоторых местах цифры настолько мелкие, что вообще непонятно, что это за цифры, особенно вот в этой вот раскраске, да, то есть здесь есть, например, ну, вообще вот масипусенький, вот это вот, например, ну, тут вроде бы четверка, да, то есть вот это вот что за цифра вообще, не понимаю. То есть совсем непонятно. И вот тут вот я так поняла, что вот в этих вот кружочках в них тоже какая-то цифра. Какая? Ну, тоже непонятно, да. И еще что я подумала, что можно сделать, ну вот с этой раскраской такое не получится, а с вот этой вот большой, я думаю, что получится, да, чтобы немножко сэкономить, ну, вот эти вот маркеры. Здесь, например, фон можно карандашами раскрашивать, да. Я, по-моему, уже говорила, что мелкие детали можно раскрашивать ручками, а более крупные можно раскрашивать маркерами, да, гуангна, ну, этими акрилами, которые закрывают эти номера. И еще, что мне тоже непонятно вот в таких раскрасках, да, что, например, вот здесь указана цифра, да, 9, ну вот ствол дерева, и здесь вот эти вот черточки черные, то ли их оставлять, эти черные черточки, и красить как-то, да, так, то ли что с ними делать, закрашивать их, не очень понимаю. И я что придумала вообще, ну, может, это не я придумала, может, уже придумано, просто, ну, вот как догадалась, да, что можно, например, совмещать на каких-то частях, скажем, акриловый маркер и карандаш. Например, там, где цифры, закрашивать их маркером, тут так вот аккуратненько, да, и потом карандашом и сглаживать на этот маркер. То есть, ну, тоже можно таким образом добавить определенные цвета в эти рисунки, если не хватает маркеров.
Ну вот, что вы думаете по поводу таких раскрасок? Ваше мнение какое? Как вам вообще? Стоит ли покупать такие дешевые или все-таки лучше купить ту, что подороже и, скажем, с более хорошей бумагой? Ну, вот как вам кажется? Я не знаю, пишите свои комментарии, мне интересно будет почитать, потому что это первые раскраски по номерам и первые раскраски вообще, которые, ну, как бы я купила. Вот, потом расскажу, почему я вообще соблазнилась этими раскрасками. Но я думаю, что эти раскраски мне не помогут для того, для чего я, в общем-то, хотела их купить, да. Вот. Так что пишите свои комментарии, будет очень интересно почитать. Еще, знаете, что я забавное заметила? Смотрите, да, вот эти вот 2 картинки. Значит, здесь вот все цифры десяточки, десяточки, идут вдруг девятка. Здесь девятки нету, да. Вот, почему тут девятка? Что она тут делает? Почему она тут что, да? Девятка — это, ну, что темный такой цвет, и десятка такой светлый. Может быть, здесь такое типа пятно должно быть? Тогда почему здесь нету границы этого пятна? Я реально не понимаю. Ну, как бы, да, то есть вот, в остальном тут, по-моему, номера даже все одинаковые, да. Вот. Так что, ну, пишите свои комментарии, будем обсуждать.